Итак, проходим. Справа у нас сразу есть маленькая спальня. Эта спальня сейчас использовалась как кладовка. Соответственно, здесь нет кровати, но у нас есть окно и большой встроенный шкаф. Далее по коридору у нас кухня. Эта кухня может быть отдельной. Смотрите, у нее есть дверь и есть парсиана, которая закрывает вот то окно. То есть можно кухню полностью отделить, если вы готовите что-то дымное, либо с запахом, да, можно это кухню закрыть полностью, чтобы не шел запах в жилую зону.